Здравствуйте, меня зовут Тетелев Артем, и я хочу представить проект «Исследование воздействия электромагнитных импульсов на устройство электронно-вычислительной техники. Актуальность». С динамичным развитием цифровых технологий вопрос о возникновении угрозы полного вывода из строя большего числа систем электронно-вычислительной техники становится актуальным с каждым днем. Предположительно, такой угрозой могут стать электромагнитные импульсы, изучение которых позволит в дальнейшем расширить знания человечества о взаимодействии электромагнитной энергии с электронными устройствами. Цель — определить основной принцип воздействия электромагнитных импульсов на устройство электронно-вычислительной техники. Задачи — собрать экспериментальную установку, способную генерировать электромагнитные импульсы, подобрать устройство, в основе которого лежат принципы электронных вычислений, в ходе эксперимента дать оценку воздействия электромагнитных импульсов на подобранном ранее электронно-вычислительном устройстве, объяснить с научной точки зрения полученный результат. Для генерирования электромагнитных импульсов нами была собрана установка под названием Качер-Бровин. В роли устройства электронно-вычислительной техники выступала плата Arduino Uno, собранная на ней схемой бегущих огней. Суть эксперимента заключалась в том, чтобы данное устройство поднести к области распространения электромагнитных импульсов. В результате мы получили, что наше электронное устройство работало некорректно, находясь в области распространения электромагнитных импульсов, из чего мы можем сделать вывод о том, что электромагнитные импульсы негативно влияют на устройство электронно-вычислительной техники. Мы предположили, что в основе такого воздействия лежит явление электромагнитной индукции. И доказать это мы смогли с помощью детектора высокочастотных полей, собранного на диоде D20. Далее мы решили исследовать сигнал, генерируемый качером Бровина. Для этого к медному кольцу мы припаяли два контакта осциллографа, и с помощью осциллограммы смогли изучить длительность импульса, оттуда найти ширину спектра импульсов. Также с помощью амплитудных значений напряжения, индуцируемых в кольце, найти амплитудное значение вихревого электрического поля, генерируемого электромагнитными импульсами. По итогу мы смогли составить следующую физическую модель. Электромагнитные импульсы создавали вихревые электрические поля, индуцируют в устройствах электронно-вычислительной техники различные напряжения, и в результате чего данные устройства перестают работать корректно. Качер Бровина не смог вывести полностью из строя наши предыдущие электронно-вычислительные устройства. Однако из опытов и исследований, которые мы провели, можем сделать вывод о том, что импульсы с большим амплитудным значением вихревого электрического поля способны полностью вывести из строя устройства электронно-вычислительной техники. По итогу мы понимаем, что исследование электромагнитных импульсов должно быть более углубленным, а в школьной программе следует в разделе явления электромагнитной индукции описывать данное явление еще и с отрицательной стороны для технического прогресса, чтобы в дальнейшем мы смогли создать эффективные средства защиты от подобного явления, как электромагнитные импульсы, которые могут быть созданы различными видами вооружения или солнечными вспышками. Спасибо за внимание.